Запускаем программу на телефоне. Здесь у меня вылез последний проект, в котором я работала. Но вообще для того, чтобы создать новый проект, надо нажать на иконку с плюсиком. У нас появится табличка, где нужно будет ввести название проекта. Там же мы выбираем кадры и разрешение. Теперь перейдем во все проекты. Каждый проект можно выделить цветом, чтобы его было проще найти. Тут будут в список складываться все проекты, которые вы создадите. И отсюда эти проекты можно удалять. Перейдем в тестовый проект. Я уже набросала кадры для того, чтобы показать вам элементарные вещи. Вот так выглядит таймлайн, и в обновленной версии мы можем добавить 6 картинок или видеофайлов и 6 звуковых дорожек. Вот как изменится интерфейс программы, если перевернуть телефон. Мне такое положение кажется наиболее комфортным. Тут появляется большое пространство, в котором я работаю на таймлайне. Теперь я вам покажу, как мы быстренько сможем сделать конечную заставку для видео. Я хочу добавить фон, логотип и надпись. Чтобы добавить какой-то элемент на таймлайн, нам нужно нажать цветочек, и там вылезет целое меню. Фон лежит у меня в фотографиях в альбоме, который называется «Монтаж». Вот этот фон. Перетаскиваю его на таймлайн, либо на нем можно нажать 2 раза, и он сам перепрыгнет на линию редактирования, где стоит курсор. Перетаскиваю логотип. Кстати, слоев может быть несколько на одном месте, и видно будет только самый верхний. Нажмем на стрелочку, шаг назад и уберем ненужное. Итак, вот у нас фон и логотип. И логотип какой-то большой. Жмем 2 раза быстро на таймлайн на логотип и переходим в редактирование картинки. В меню «Размер и позиция» можно двигать ползунки и 2 пальцами раздвигать и сдвигать картинку до нужного размера. Вот так. Слишком резкий переход. Накладываю транзишн. Да, так меня устраивает. Теперь наложим текст. Нажимаем на плюсик и добавляем слой титров. Также нажимаем 2 раза и перетаскиваем в нужное место. Чтобы редактировать текст, надо на нем нажать 2 раза. Я пишу название своего сайта turagina.com. Внизу мы видим вариации, каким может быть текст. В будущем мы с вами создадим собственный стиль текста. А сейчас выберем что-нибудь из предложенных вариантов. Ну, вот этот вот подойдет. Шрифт можно изменить, причем эти шрифты работают как на латинице, так и на русском. Это здорово. Цвет текста меняется вот здесь. Также можно изменить насыщенность и яркость. Изменяем длину нашего слоя. Вот на этом месте надо быть аккуратными, потому что очень часто дорожки заканчиваются в разное время, и это смотрится не совсем красиво. Вот что у нас получилось. Посмотрим на большом экране, как это дело у нас все смотрится в готовом варианте. Я не стала делать что-то сложное, это видео чисто для примера. Как же сохранить наш готовый клип? Нажимаем квадратик со стрелочкой, и программа предлагает нам кучу возможностей. Мы выберем самый простой, чтобы наше видео появилось в галерее. Выставляем необходимые настройки, и внизу можно увидеть, сколько по времени займет вывод нашего видео и сколько памяти это займет. У нас очень маленькое видео, поэтому вывод видео занял буквально секунды. Теперь идем в галерею и смотрим на наш результат.
Теперь то же самое покажу, как делается на планшете. Вот мы уже видим тот же самый проект и то же самое видео. Нам необходимо добавить фон и логотип. Получилось. Теперь отредактируем положение логотипа. Посмотрим. Да, все устраивает. Добавим титры и напишем название сайта. Теперь отрегулируем положение титров. Я рекомендую вам это делать не руками, а справа в инструментах найти, центрировать по оси X и Y, чтобы надпись располагалась точно по центру кадра. Не забываем отрегулировать длину строки с надписью. И посмотрим, что у нас получается. Выводим ролик, нажимаем на фото, выбираем нужные настройки. У меня уже все стоит, поэтому я просто нажимаю на кнопку вывода. Теперь идем в галерею и посмотрим на видео. Да, оно у нас вывелось в 4К, и вроде бы все на своих местах. Переходы работают. Ну и, собственно, все смотрится так, как должно быть.